Слышь, Маруся? Маруся! Ну, чуть тебе, Степа. Мы с тобой, Маруся, столько лет вместе живем, а я вот никак в толк не возьму. За что ты меня выбрала, а, Маруся? За тобой же все деревенские парни бегали. А в мою сторону ни одна девка даже не смотрела. Такое уж, Степа, видать, мое счастье. А мы с девками по жребию-то решили, кому какой парень достанется. Это монетку, что ли, бросали? Орел и Решка? Нет, не монетку. А, бумажку и шапки тянули, да? А что? Мы спички-то тянули. Ну? Ну вот мне и досталось. Самая короткая. Ложись давай, горе. Ну что ты там, ручонка? Степа, спичку-то не сломал?